Історії, які розповідають ці люди, найчастіше схожі: трималися дому, рідного міста, поки снаряди не почали прилітати у сусідній двір чи сусідню квартиру. Здебільшого зважується поїхати через страх за життя дітей чи стареньких родичів у Криворізькому модульному містечку. Живе Людмила із своїм маленьким сином та бабусею. Сьогодні радіють новим іграшкам та усміхаються, але серце все одно неспокійне, адже там у війні лишилися рідні. Когда у нас там уже начались серьезные действия, боевые, несколько ночей мы то в подвале сидели, то в коридоре, и как бы уже мне накопилось, начали нервы сдавать, за ребенка переживать. И получилось так, что подружка смогла мне билеты достать. У нас просто тут родственники живут в Кривом Роге, и мы поэтому за Кривой Рог сразу и подумали. Оставалось там пару билетов, и мы очень быстро собрались. Как бы, ну, все, что было с собой, ни вещи, ничего мы не брали лишнего. Вот. Мы приехали с малышом и с бабушкой. Мы приехали. Мы держим связь с нашими родными. У нас там родные все поставались. Здесь мы живем два месяца в модульном городке. До этого мы жили в профилактории Джерело здесь в Кривом Роге. Мы там прожили около восьми месяцев. Живем мы с ноября месяца здесь. Приняли нас прекрасно. Везде, куда и кому не обратишься, везде люди доброжелательные, добрые, помогают. Здесь нас и одели, и обули, и накормили, и кровь дали. Честно говоря, я не ожидала, что будут такие бесподобные условия. По коммунальным. У нас всего оплата идет 150 рублей на человека. Я считаю, для таких условий это вполне нормально. Сьогодні у модерному містечку мешкає майже 60 людей, 25 – діти. Сьогодні малечі дісталися подарунки від студентів жовтневого району. Я живу з Алією, з бабушкою з мамою. А що тобі це, це. І це, шарики. Мы решили помочь детям переселенцам из зоны боевых действий именно с Луганской и Донецкой области. Мы сегодня для деток привезли игрушки, которые собирались в рекордно маленькое время. Будем планировать еще не один раз сюда приезжать. Действительно, мы не бросим, не оставим этих деток. Будем как, как можем, будем помогать всеми силами. Жавневый район постоянно оказывает помощь переселенцам из Донецкой, Луганской областей и из Крыма. Это всевозможная психологическая поддержка, оказание помощи, например, в трудоустройстве, гуманитарная помощь. На все также мероприятия, которые проходят у нас в Жавневом районе, мы всегда приглашаем вот такие вот семьи. И сегодня за инициативой студенческого самоуправления учебных заведений Жавневого района мы приехали в гости к детям, которые из живут здесь в модульном городке и во время летних каникул э, организовать хотим здесь игровые программы конкурсы планируется также э, здесь организовать и детскую площадку на следующей неделе будет завезен песок и ну, будет благоустроен более детский городок здесь Саме дитячого майданчика та лавочок для стареньких не вистачає у модульному містечку, кажуть його мешканці однак не сумують. Головне, що тут співають птахи і мирне небо над головою.